Исайя 6 глава, я буду читать с 1 по 8 стихи. Исайя 6, 1 по 8 стихи. В год смерти царя Озии видел я Господа, сидящего на престоле, высоком и превознесенном, и края криз его наполняли весь храм. Вокруг его стояли серафимы, у каждого из них по 6 крыл, 2 закрывал каждое лицо свое, и 2 закрывал ноги свои, и 2 летал. И взывали они друг к другу и говорили: Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Его. И поколебались верхи врат от голоса восклицающих, и дом наполнился курениями. И сказал я: горе мне, погиб я, ибо я человек с нечистыми устами, и живу среди народа также с нечистыми устами. И глаза мои видели царя Господа Саваофа. Тогда прилетел ко мне один из серафимов, и в руке у него горящий угол, который он взял клещами с жертвенника, и коснулся уст моих, и сказал: вот это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен. И услышал я голос Господа говорящего: кого мне послать, и кто пойдет за нас? И я сказал: вот я, пошли меня. Я сегодня хочу проповедовать в основном выпускникам Иисуса, библейских школ Иисуса Навина и Силы Божьей, а также всем членам Церкви Слова Веры, которые знают, что Бог дал нам призвание быть миссионерской церкви. Я проповедую сегодня на теме «Вот я, пошли меня». Когда пророк Исаия еще был обыкновенным человеком, когда он еще жил обыкновенной жизнью, как многие из нас все еще живут, когда он еще не познал царя царей и Господа господствующих, когда его грехи еще не были омытыми, когда кровь Агнца еще не омыла его, когда он еще не был очищен от беззакония своих, лежал он однажды, и попал он в искупление. Бог взял его на небо, во сне. И что он увидел? И написано, что он попал перед престолом всемогущего Бога, царя Господа Саваофа. Что он там увидел? Он увидел ангелы, которые имеют 6 крыльев. 2 крыльями они закрывают свое лицо. Что это обозначает? Что никто не может устоять перед святостью Божьей. Даже ангелы не могут показать свое лицо. Это показывает нам смирение. Они закрывают своего «я» перед всемогущим. И воздают всю славу только Ему. Чтобы я уменьшался, чтобы Он возвеличался. Чтобы я не был виден, чтобы Он был виден во всем. Вот что обозначает то, что они закрыли свое лицо 2 крыльями. И написано, еще 2 крыльями они закрыли ноги свои. Написано, вся земля, где вы находитесь, это святая земля. Сними обувь своих с ног твоих. Ибо земля, в которой ты находишься, святая. Когда они покрылись крыльями свои ноги, это обозначает святость. Они покрывают свои ноги перед всемогущим Богом, потому что они осознали, они на святой земле. И написано, остальными 2 крыльями
ani letale. So etabas na siya, ta simboliziro wala walo ani praslavljani. Praslavljani. I tak Vishnu. Ani wzywali Gospodu Bogu Sawaufu, świat, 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 świat. Господи, всемогущий. Также сегодня, чтобы пребывать в доме Господа вечно, нужно, дорогие мои, ходить в смирении. Без смирения вы не получите благодать. Потому что благодать – это то, что приносит вам спасение. Ибо явилась благодать Божья, спасительная всем человекам. Смирение дает вам благодать. Без святости никто не увидит Бога. Святость в Доме Божьем. После спасения мы призваны ходить в святость и жить святой образ жизни. И хвала, которая открывает нам любую дверь. Говорящий, восклицая Ему, что Он достоин принять всю славу и честь. Ибо Он создал все, и для Него все, что существует, было создано. Но какая была первая реакция Исаия, когда он попал на небо? В 5 стихе, давайте посмотрим. Когда Исаия, пророк, он был еще не пророком, он был еще обыкновенным человеком. Когда он попал на небо, какой была его первая реакция? Написано. Первая реакция была такова. И сказал я, горе мне, погиб я. Нет, ты еще не погиб. Если бы ты уже погиб, ты бы сам не восклицал, за что погиб я. Человек, который уже погиб, не говорит. Умерший человек не восклицает. Но такое ощущение было у него. Поэтому он не говорит, горе мне, погиб я. Ибо я человек с нечистыми устами и живу среди народа также с нечистыми устами. И глаза мои видели царя Господа Саваофа. Видите? Насколько сильна Божья святость, что любой человек здесь на земле, неважно, насколько он порядочный. Когда он окажется перед Богом, самый святой человек здесь на земле окажется самым отвратительным, грязным грешником в сравнении с Божьей святостью и славой. И когда Исаия появился перед Богом неожиданно вот так, он ощутил себя ужасный, грязный. Вот почему он говорит, что горе мне, что я попал перед Богом. Он ощутил себя отвратительным, что я такой негодным, что лучше мне умереть вот сейчас. Погиб я. Вот что он говорит. Дорогие мои, конечно, каждый здравомыслящий человек, любой человек, кто думает, знает, что он грешный. Каждый знает, что он грешный, правда? Абсолютно. Каждый знает, что он грешный. Но порой мы думаем, что мы не такие грешные или грязные, как мы есть на самом деле. Я никого не убил, никого не ограбил. Вообще-то я лучше, чем тетя Лоя или дядя Анатолий. Я лучше, чем соседа того. Я лучше, чем той или того. Потому что мы часто сравниваем себя с другими людьми. А вы знаете, Бог хочет, чтобы мы с вами сравнивали себя не с кем-то. Бог хочет, чтобы мы сравнивали себя с Ним, с Его святостью, с Его словом. Он есть наш стандарт. Вот, когда ты начнешь себя сравнивать с Богом, привет! Дойдет до тебя, что ты грешный. Никого же не убил. Когда ты начинаешь сравнивать себя с Богом, ты поймешь, что даже то, что ты даже не считаешь за грехом, это хуже, чем убийство в глазах Божьих. Вот почему пророк Исаия оказался перед величием Божьим, перед святостью Его, перед славой Его. Он чувствовал себя ужасным, отвратительным. Он говорит, уберите меня, я погибаю, я погиб. Горе мне. Знаете, слава Божья, насколько велика
его святость, насколько объемлющий, что если нечистота что-то, или нечистое что-то, или грешный какой-то человек окажется там, эта святость просто может поглощать его. Эта святость просто его может пожирать, просто как эта святость просто его выгонит и пошлет в ад. Человек не грешный не устоит перед святым Богом. Это было мгновение, то, что он чувствовал. И он чувствовал, что я грешный человек грешный, я живу среди грешного народа. Потому что я не достоин здесь быть. И когда он осознал его истинное положение перед Богом, что он грешный, и что он ужасный грешный, что он живет среди грешных народов. Может быть, раньше до этого он думал, что он живет среди прекрасного народа. У меня хорошая круга. Я вращаюсь среди хорошего, дисциплинированного, интеллигентного общества. Но когда он оказался перед Богом, оказывается, я такой ужасный, тем более с теми, которыми я общаюсь, они вообще тоже еще ужасные. Вот что значит попасть перед Божьим Богом. Он начал каяться. И когда он осознал, что он грешный, что он ужасный грешный, знаете, что случилось? Бог послал одного из этого Серафима к нему. 6 стих. Тогда прилетел ко мне один из Серафимов, и в руке у него горящий угол, который он взял клещами с жертвенника, и коснулся уст моих, и сказал: вот это коснуло уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен. Алло? Если вы пришли сюда сегодня, может быть случайно, может быть, пришли уже подготовлены, неважно, но вы еще не очищены от ваших грехов, вы еще, может быть, вы даже думаете, может быть, я не грешный, я вообще-то неплохой человек. Алло? Тем быстрее ты осознаешь или ты признаешь то, что ты грешный и вообще никуда не годный в Божьем Царстве, тем быстрее получишь помощь. Написано: гордому Бог противится. Так вот, твое тщеславие, брось, гордому Бог противится. Но смиренному он дает благодать. Каждый из нас знает, что он не такой хороший, как он думает. Каждый знает. Но мало кто может признаться даже самому себе в этом. Требуется человек смиренный, чтобы признаться в том, что он не такой хороший, он не такой чудный, как он выставляет себе. Это нужно быть смиренным. Я вам скажу, гордые люди перед Богом, они маленькие люди. Они ничего не стоящие. Требуется, чтобы ты был великим в духе и в душе, чтобы признаться в твоих ошибках. Есть необходимо, и требуется больше смелость, больше мужества, признаться в своих ошибках. Больше мужества требуется, чтобы каяться. И говорить, что я такой, никуда не денешь. Я такой. Чтобы вот так признаться и каяться, требуется больше мужества, чем ожесточаться. И говорить, что нет, я вообще-то неплохой. Каждый может такое делать. Делать вид. Кого ты обманываешь, Что, не понял. Ты что, думаешь, что это ему закрыто ему или что ли? Он что, не знает? Привет. Еще как ему известно. А ты смирись. Тем более, что ты уже присутствуешь Божье, и Бог вот все раскрывает все карты. Ты уже понял, что тут это самое бесполезно. Обманывать не пройдет. Вот то, что Исайя понял. Уже он понял. Уже все. Господь, если ты даже меня убьешь, все, я заслужил.
Погиб я вообще, горе мне. Я такой, грешник. Но Бог говорит, что за то, что ты признался в том, что ты вообще безобразный. За это признание я тебе это самое спасу. И послал ему Серафима. Да, очисти его, и Бог прости ему свои грехи, его грехи. За что? Потому что он признал. Вот. Я помню, когда я попал первый раз на подобное собрание. Я помню, когда я тоже попал, такую первый раз в такую церковь. Первые 5 минут я думал, вообще здесь собраны какие-то, душевные больные. Как они все нашли друг друга? Они все собрались? Непонятно. Серьезно, это чисто, я говорю. Честное слово. Я думал, еще одно подразделение этого. Как вас называют? Павлова, да, психиатрическая. Открылись в городе. Такой. Да. Смотри. Все куда там смотришь, куда ты можешь, закрывал глаза, кричат, говорит. Но это было за первые 5 минут. А потом я начал выслушать, говоришь, кто-то там вел молитву. Давайте будем молиться за то, будем запрещать дьявола и так далее. И они начали молиться. И каждый молится так серьезно. Где-то через 10 минут я уже буду, это серьезное дело. Давай погляжу, посмотрю хорошо. Смотрю, да. Тут это же не шутка. Вроде бы они более серьезные, чем я думаю. Я уже думал, что, наверное, они не сумасшедшие все-таки. Я уже думал, о, Боже мой. Они же молятся вот так. И они молятся, и они действительно молятся. Я тоже пытался, может быть, я помолюсь. Не получается. А я думал, что я уже приехал, все знаю, ты понимаешь. Как все? Думал, что ты уже все знаешь. А тут все люди молятся. Они так молятся. Видно, хотя я не понимаю, что они молились, что-то говорили, что-то такое. Непонятно. Но все говорили, все, каждый молится. И я знал, что они молятся. И я где-то внутри знал, что они говорят с Богом. А я не могу вот так говорить. Для меня такое впечатление было, что Бог слышит их. Они умеют как-то открыться к небу. А я не встаю возле них. И я вдруг почувствовал, что я самый последний человек на свете. Вот они все умеют говорить с Богом. А я откуда-то взялся вообще из другой цивилизации. Они же молятся, они же такие же, как и я. А почему я не могу? Вот заморожено все это. Рот. Пытался, что-то не получается. Я вдруг это... И когда они начали молиться, что Господь, прощай, спаси их и так далее. Я говорю, что да, наверное, наверное, этого дьявола, кого они запрещали, наверное, это я, наверное. Я говорю, что тут, это не место для меня, конечно. Эти люди слишком святые для меня. Я думаю, что я единственный такой там. Потому что они молятся так. Я знаю, что они точно говорят с Богом, а я не могу. Я почувствовал, что они имеют что-то, контакт с Богом, который я не имею. Они святые. Я вдруг почувствовал себя грязным. Вот как это Исаия. Я его очень хорошо понимаю. Я его понял. Я его очень хорошо понимаю. Я вдруг почувствовал себя, что тут вообще я слишком грязный, чтобы здесь быть. Я открыл глаза, видел, что все так серьезно молятся. Я заглянул туда-сюда. Все закрыли глаза так ревностно молятся. Я собрал свою сумку и... Я сделал несколько шагов к двери. И как только что я хотел выйти из двери, заскочился, чтобы это самое побегать, тут один из них опоздал.
И тут открывает двери, входит какой-то высокий, это еще один вход. Ну, дай мне пройти. Смотрю на него, оказывается, он был моим этим преподавателем по математике в колледже. Боже мой! Он заметил меня или нет? Привет! А ты что здесь? Я здесь случайно попался. Я был в шоке. Неужели и он сюда ходит? Я его знаю. В институте он был нормальным. Он меня учил, нормальный человек. И тут, он тоже сюда ходит. Почему он так себя не вел в институте? И он говорит, идем со мной. Ты куда уходишь? Ты очень убежатель. Я говорю, не, я... Идем со мной. Я пошел с ним, я сел рядом с ним. И он тоже присоединился с ним, он начал молиться с ним. Окончательно все, я уже... хорошо. Я начал с края этого глаз смотреть на него. Вот это чудовище какое-то. Что это творится? Да. Ну, короче, я уже окончательно убедился, что я думал, я жив в такой среду, я жив в ночных клубах. Это была моя работа. Не работа, а хобби. Я был победителем конкурсов по танца этого брейк-данса, робот брейк-данс. В то время. И я вращался в таких... Я думал, что я сам его, такой продовой, современный. И тут все вообще другие какие-то. И когда прославление шло, все люди танцуют, радуются. Я, который был победителем по танцу. Нога не двигается. Руки. Я говорю, все. Потому что все то, что я умел делать, все кажется, что все грязно, такие отвратительные вещи. А они так радуются. Мне стало завидно просто. Но я говорю, как они могут так? А я у меня не получается, потому что там же другая атмосфера, под этим делом, под этим всеми боссом. Оказывается, все это искусственно получается. А тут они радуются нормально. Короче, я понял, что я просто уже ждал. Как можно принять меня в элитный клуб или как это? Я уже задумывался, что... И я слышал проповедь, мне нравится. Хотя я не помню ни одного слова оттуда уже. Но мне нравится, что говорят, правильно говорят. Короче, красиво так говорят. Не понял ничего, но... Короче, нравится, слышат. И в конце, делали призыв. Говорят, кто здесь грешный? Я первый раз... Я все, конечно, тут я сам уже понял. Я вытащил, я прибегил на сцену. Я помню, что когда я был в школе, я занимался этим спринтом. Да, 100-метровку и 200. Поэтому я знаю, я первое место туда побежал. Серьезно, я был первым там. Я говорю, что нужно делать? Я говорю, упади на колени. Я говорю, пожалуйста. Я упал на колени и сразу начал. Я говорю, что нужно? Кайся. Свои греха. Я начал просто Дух Святой зашел на меня. Я так плакал и исповедовал свои грехи. Я просто понял, что я такой, да, как это? Вот, только что сейчас ты думаешь, что ты самый прогрессивный вообще, ты такой звезда. И тут ты приходишь, но ты уже не то, что никакой не звезда. Вообще уже последний человек, грязный стал. Представляешь? Вот. Поэтому я очень этого Исайя очень хорошо понимаю его. То есть, когда ты приходишь перед всемогущим Богом, перед Его святостью, ты начинаешь понимать, ты вообще, что ты вообще не такой же важный, как ты думал. Аминь? Ты не такой важный, как ты думал. И когда и написано, что
to cercov, как небо выглядит. Небо это то место, где все воздают славу, хвалу Богу. Так что, то, что было сегодня, прославление, это не концерт было. Серьезно, это не концерт. Называется прославление. Это таким образом вот восхваляем Богу. Бога. Потому что даже на небе, когда этот Исаия там оказался, посмотрите, 4 стихи, с 3 по 4 стихи, посмотрите. Там же написано, что и взывали они друг к другу и говорили: свят, свят, свят Господь Саваоф. Вся земля полна славы его. И продолжали. Now, 4 стих написано. И поколебалась верхи, врата от голоса восклицающих. Представляешь? Они насколько кричали, восклицали сына, но это место, где они собрались, поколебалось. Насколько кричали славу Божию. Так что если здесь, в церкви, иногда мы громко прославляем Господа, мы кричим, и ты уже начинаешь думать, что чего они там кричат? Попади на небо, ты увидишь. Это место еще не поколебалось, по-моему. Вот, от того, что они дают Богу вот таким образом славу. Ты понял? Потому что они вот так воздали Богу славу. То, что у нас есть в этой церкви, вообще, это всего лишь маленькое такое, как вам сказать, маленькое вообще призм или того, то, что будет там. Аминь? Чтобы привкус, или как это можно сказать? Да, предвкушение того, то, что будет на небе. Это всего лишь маленькое такое. Аминь? Там на небе. Там святость Божия полнота явится. И там на небе, там его хвала полностью наполнит храм. Аллилуйя. Аминь. И когда этот человек, Исаия, осознал, что он грешник, и признался в этом, Бог очистил его. Дорогой, если ты сегодня тоже, и любой человек вообще признается в своих грехах, кается в своих грехах, Бог ему даст благодать, спасет его. Аминь. И после спасения, сразу после спасения, посмотрите, пожалуйста, 6 глава, там, где мы читали, да? И 8 стих. После того, как Бог очистил его, в 8 стихе, тут же проговорил ему Бог. Бог проговорил ему и говорил: и услышал я голос Господа, говорящего: кого мне послать, и то пойдет для нас. И я сказал: вот я, пошли меня. Это о чем я проповедую сегодня. Все то, что я сказал, это было предусловие. Сейчас я начинаю проповедовать. Таким, то, что случилось с этим Исаием, произошло тоже с нами. Мы тоже все вращались в своем круге. Мы все жили тоже со своими родными. Мы думали, что мы все хорошо жили, классно жили. Гарно, все хорошо, ничего страшного. Но однажды Бог нашел нас, спас нас. И мы осознали, что, дорогой, каким вообще я был? Грязный вообще. Грешным, беззаконником, каким я был. И что мы жили среди народа нечистыми устами. Как и он. Но Бог спас нас. Он очистил нас через кровь Иисуса. Мы благодарны Ему. Слава Ему. Поэтому только кровь Иисуса может спасти человека. Потому что человек сам, какой бы ты ни был, святой, когда ты окажешься перед Богом, твоя святость будет как, капачная одежда. Очень грязным ты станешь. Поэтому только когда кровь Иисуса очистит тебе, Он сделает тебе вот таким святым, такой, как Бог хочет тебе видеть. Тогда ты сможешь стоять перед Богом. И служить Ему, и прославлять Ему, и радоваться, и служить вообще в истине в духе. Аминь. Но сразу после спасения и очищения, голос Божий приходит к каждому верующему, как к Исаию пришел.
Golos Boje Prikodi Kajo Micheloveco. Isto Golos Boje Gavaditi Sai, Ongwari, was Boistic. I usliša ja Golos Gospoda Gavaria Sheva. Кого мне послать? И кто пойдет для нас? И я сказал, вот я, пошли мы. Бог спрашивает каждого, кого Он призывает. Он не только призвал тебя, чтобы спасти тебя одного. Он не только призвал тебя, чтобы только тебя исцелить. Он не только тебя призвал, чтобы освободить. Он призвал тебя, чтобы после того, как Он тебя спасет, чтобы ты мог пойти дальше и кому-то рассказать, что есть альтернатив в этой жизни. Он призвал тебя, чтобы ты мог пойти и рассказать кому-то об Иисусе, который спасает, чтобы ты мог пойти дальше и рассказать кому-то об Иисусе, который пролил свою кровь, чтобы омыть нас от всякого беззакония. Он поэтому и освободил тебя, чтобы ты мог пошел дальше и рассказать кому-то об Иисусе, который освобождает. Он поэтому тебя и нашел, чтобы ты мог пойти найти другого человека, который нуждающийся, который был в таком же положении, где ты был вчера. Он поэтому пришел в твою жизнь. Он поэтому явил тебе знамения и чудеса свои, чтобы ты мог пойти и рассказать людям, что можно спастись, что можно жить по-другому, что можно жить святую порядочную жизнь. Вот почему Он пришел в твою жизнь, и теперь Его голос звучит к тебе, и Он спрашивает тебя, Он спрашивает меня, и спрашивает, кого мне послать, кого мне послать, кто пойдет за нас, аллилуйя. Бог нуждается в тебе, Бог взывает к тебе сегодня, тебе я спас, тебе я освободил, тебе я исцелил, теперь так кто пойдет за нас? Кто пойдет рассказать другому, что есть живой Бог, который спасает? Кто пойдет, чтобы рассказать другому человеку, что есть живой Бог, который омывает от грехов? Кто пойдет, чтобы рассказать кому-то другому, что есть тот, который пришел, чтобы открывать двери темницы заключенных, кто пойдет, чтобы проповедовать, но нищим благовествованием. Кто пойдет, чтобы рассказать людям, что можно жить, потому что Он жив, потому что Он умер, и Он воскрес из мертвых. Кто пойдет за нас? Кто пойдет за нас? Кого мне послать? Вот Его слово к тебе сегодня. Пойдет за нас. Кто пойдет? Кто пойдет? Кто пойдет, чтобы сказать людям, что есть жизнь во Христе Иисусе? Кто пойдет, чтобы сказать людям, что Он муж галилеянин, который отдал себя жертву за грешника. Ну, кто пойдет? Кто пойдет за нас? Кто пойдет, чтобы сказать, что есть живой Бог сегодня, что Он не икон, что Он не изображение, что Он есть любящий, теплый Отец. Кто пойдет, чтобы сказать миру, что веровавший в Него не умрет никогда. Кто пойдет за нас, спрашивает Он, кого нам послать? Кто пойдет? Кто пойдет? Кто пойдет? Кто пойдет? Бог нужда. Бог есть, у Бога есть нужда. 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 У Бога есть нужда в благовествующих. У Бога есть нужда в проповедниках. У Бога есть нужда в том, кто будет восклицать и говорить о тех чудных делах, которые Он делает. У Бога есть нужда. Кто пойдет за нас? Ангелы не придут, чтобы проповедовать Евангелие. Бог сам уже не придет, не пустится с неба, чтобы снова проповедовать Евангелие. Не. Он уже был здесь один раз. Он уже читал свои проповеди здесь на земле один раз. Теперь Он вернется, только чтобы судить мир. Но до Его возвращения, кто пойдет за нас? Кто пойдет, чтобы представить небо? Кто пойдет, чтобы представить Бога Отца? Кто пойдет за нас, чтобы представить Бога Сына? Кто пойдет за нас, чтобы представить Духа Святого?
To paidio zanas. Zanas. To paidio zaboga. To paidio zanas. To paidiot. Kavonam. Pasalati. For he was Lord. To paidiot. Isaiah avait dit supérieur. On Chagall. Il s'appelle Régime Boko. Il dit, vote là. Vote ya. Vote ya. Vote ya. To godna. Esposo me acho bem. Kamu godna. Pashnili. To biskaza kamu ta give me ushimo. To ye mor na jit. To biskaza kamu ta pagibai ushimo. To ye jizi va Cristo Jesus. To biskaza kamu ta razeshuru ushimo jizi. Oh, to ye nadeshda muje Galileade. Oh, pasli me avot ya. To kraia zemle pasli me. Oh, namore pasli me ya paidu. Oh, vui prispodne pasli me ya paidu. What ya? Nesses Nazar. Minha vila paiesca. Minha categoria da Ucrânia. Yes, de Melitopol. Ya paieha na machine. Krovoi rog. Akame yehale na pois de machine. Ne udalos videt nogi garadov Ucrânia. Samnoe yehal brat. Trijde. Sudime. Cada se der tretiras. Prihadili verushi katore propaveda vale. Isa plushene on pria de sus sacrificação gospel. Pacança soiveha. Brat Valere pastor certo que vamos rog. On sidel vos limeia. On gestal pastor om tanchas. Eta ujasne grešnik. Ujasne redistivist. Tudo on propaveda evangelista. Uważajmy o grażdanina, потому что кто-то пошел в тюрьму, чтобы проповедовать. И я у него спрашиваю, вот это город, вот это село, сколько там человек живет? Он говорит, нет, это не город, это не село, это поселок, это город или городок, 50 тысяч человек. А там, сколько там живет? 50 тысяч человек. А там 20 тысяч, а там 30 тысяч. Мы ехали много часов, и мы видели такие много городов. Я говорю, что а церковь там есть, а ты в одном из них. Он говорит, нет, мы православные есть. А там церковь есть, а там церковь есть, нет. Я уже, насколько уже мучил его этими вопросами, что он мне сказал, ты знаешь, вообще по Украине таких городов по 20 тысяч, по 50 тысяч, и куча, их много очень на Украине, такие маленькие поселки. И говорит, что они не мечтают о церкви, вот такой церкви вообще. Не мечтают. 50 тысяч, 20 тысяч, их валом, но много, и нету церкви. О, Год. Как я мучился, пока я ехал, как я переживал, как... О, Год. Как я переживал. И говорю, Господи, Боже мой, мы сидим в Киеве. Меня осознаем, что страна гибнет. Мы видели города, где люди просто живут, существуют. Ну, просто существуют. С работы на работу, ходят туда до вечера, просто мотаются туда. Сухую. Помните, какую жизнь мы с вами жили в советское время? Ну, просто существуют. Просто существовать. Здесь хотя бы по телевизору мы можем слышать Евангелие. Там вообще 7 канала нет. О, Год. Я видел эти города, я видел эти люди, которые просто ходят сюда. Я помню статистику, которую я считал. Каждую секунду умирает 11 человек без Христа и идут в ад. И мы живем здесь на Украине, и Дух Святой так меня облегчил. То Он послал меня на Украину, не только ради Киева. Господь, я не могу на счастье разделиться. Вот почему ваша церковь Он назвал миссионерской. Бог назвал нашу церковь миссионерской, чтобы просто это было центром выращивания проповедников, миссионеров, которые должны благовествовать Евангелие. Вы слушаете меня?
И я говорил Богу, Господь, пошли людей туда. Господь говорит, кого я пошлю? Вас пошлю. У меня кроме вас никого нет. И я действительно смотрел по всей Украине. Какие самые большие церкви сегодня на Украине? А наша церковь. Я бы еще и победа. Но свет, самые большие церкви. Если мы не пойдем, просто Бог так не сказал. Если ты не пойдешь, если вы не пойдете, никому в общем не послать. Я понял, насколько надежд Бог возлагает на нас. Я просто понял, сколько надежд Бог возлагает на нас. Я просто понял, сколько надежд Бог возлагает на нас. Я говорю, Боже мой, Боже. И я это сказал, эти ребята, которые возле меня, сказали, ты что, чего ты переживаешь на такие большие города? Вообще, ты еще не побывал в Солах. Ты слышите меня? Ты еще в Солах еще не побывал. Мужики просто, спиваются. Просто мужики просто спиваются, женщины просто развращаются. Просто, в Солах, деревня, просто, абсолютно жизни нет. А мы сидим здесь в Киеве, наслаждаемся хорошими проповедями, танцуем, прославляем Бога, пока наши соотечественники погибают в муках, оргах сатаны. Братья и сестры, я не знаю вас, но я дал Богу слово. Я сказал, Господь, если ты мне дашь остаться на Украине, еще дашь. Я это вынесу в церковь. Это видение. Рядом со мной был пастор из Борисполя, пастор Саша, который был здесь помощник наш, прежде чем мы начали эту церковь в Борисполе. Я ему сказал, Бог, я сказал ему, родилась новое видение. Мы не поедем больше, ни в России, мы уже начали церковь в России, наши миссионеры там тоже из Беларуси, хорошо. Но мы не поедем больше за границу, мы не поедем ни в Эфиопию, ни в Африку, ни в Китай, ни в арабский мир, пока мы не спасем Украину. Это, Господи, дай мне просто больше времени, пару лет еще здесь потрудиться, чтобы понимать больше служителей. И я сказал ему, Богу, слово, я просто дал ему слово, Господь, все, я приеду, и я найду карту. Я спрашивал утром, кто может мне найти? Я ищу до сих пор, не могу найти. Карту Украины, большие карты Украины, где отмечены все города, хотя бы крупные города. Вот до 20 тысяч населения, 50 тысяч населения. Нам надо перечислять все эти городов и посмотреть, где нет церкви. И я дал Богу слово. Господь, от 50 тысяч вещей городов, любой город на Украине, который не имеет церкви, от 50 тысяч вещей. Я тебе даю слово, что церковь слова веры. Мы найдем людей. Просто помоги мне, Боже. Пошли мне желающие сердца. Пошли людей, которые горят для тебя. И мы пошлем миссионеры во все эти города во имя Иисуса. И мы не знаем, как финансировать их, но ты дашь деньги. И потому что, чтобы оставить город, в Солах ехать, надо спонсировать их, надо финансировать какое-то время. Я говорю, Господь, я просто не знаю, но я даю тебе это слово, Господь. Просто подними нам, мужей и брат, и сестры, которые могут просто хотят нести себе, хотят сказать, как Исаия, что вот я. Поэтому члены церкви слова веры, слушайте сейчас, у нас появляется новое видение. Мы хотим заполнить каждый город на Украине 50 тысяч и выше, которые не имеют церкви, живой церкви, где проповедуют Слово Божие, мы хотим заполнить их миссионерами. Запомните это. И братья и сестры, я просто чувствую, просто я слышал это четко от Бога, что если не ты, если не вы, я просто понял, что я действительно смотрел вокруг, на самом деле, самая большая церковь, Божий Бог. Куда нам тогда? Действительно, если мы это не сделаем, я говорю, Господь, у нас не кого послать. Бог смотрит, тебя слишком много людей послать. Но у меня 60% церкви женщин.
Все равно пошли. Вы знаете, сегодня утром я сказал все, которые действительно чувствуют призвание в своем сердце, чтобы все, я молился за них утром, я говорю, чтобы они оставили свой адрес и координаты. А также есть очень много из них, которые не поедут, но ваши деньги могут ехать. Слушайте меня? Есть многие, которые не призваны быть миссионерами, но ваши деньги пойдут и будут спонсировать те, которые там работают. И вы будете получить те же самые награды, как и они. Потому что благодаря вам они могли там трудиться. Но кроме этого, знаете, есть многие люди, которые призваны, но Бог хочет подготовить вас также. Поэтому и существует в библейской школе. Мы имеем в нашей церкви Иисус нами, который полностью, очень библейская школа, чтобы полностью подготовить служителей. Мы также имеем силу Божию, которая призвана, чтобы подготовить тоже служителей, но на заочном основании, те, которые работают, они не могут. Мы просто были подготовленными. Когда время Божье придет, мы все могли просто быть подготовленными, просто уже идти и исполнить волю Божью на нашу жизнь. И когда мы закончим эти все города с 50 тысяч вещей, мы возьмем другие города, может, 20 тысяч, 10 тысяч. И мы должны, мы обязаны наполнить эту страну Евангелием Иисуса Христа. Люди, каждый человек, рожденный на этой земле, имеет право слышать Евангелие и тоже получить спасение, как и ты и я. Каждый человек, рожденный и живущий в этой стране, имеет право и просто испытать на себе исцеляющую силу Иисуса Христа. Вот откуда и придет поражение всяким экстрасенсам. Вот откуда придет поражение всяким гипнотизерам. Вот откуда придет спасение и всяким бабкам, которые не знают Евангелие Иисуса Христа, но собирают деньги у людей Израиля. Но когда истина приходит, когда истина Евангелие приходит, который освобождает, который спасает, который исцеляет, тогда эти все закроют всякие свои ларки. Написано, вы и познаете истину, и истина сделает вас свободными. Вот мы должны наполнить эту страну истинами. Братья и сестры, помогите мне в этом. Написано в Римлянам 10 глава, что всякий, кто призовет, давайте будем читать. Римлянам 10 глава, 13 стиха ниже. Ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Но как призывать того, в кого не уверовали? Как веровать в того, о ком не слышал? Как слышат без проповедующего? Алло? Эти люди не смогут принять Иисуса или веровать в Него без проповедующего. Дорогие мои, мы не дождемся с вами миссионеров с Африки. Мы не дождемся с вами миссионеров с Америки. Я вам скажу, Запад больше не пошлет миссионеров сюда. Первая война, это окончательная война. Тем более, что наши правители вообще не понимают миссионеров. Не очень благожелательны относятся. Они уже просто люди, американцы не спасут Украину. Африканцы тоже. Только мы, живущие здесь, можем спасать своего народа. Поэтому мы должны просто стать и просто брать это вызов и говорить, что как они услышат без проповедующего. И это мы будем миссионерами. Почему Бог призывает нас быть миссионерской церкви. Чтобы здесь на земле, чтобы здесь в стране спасать людей, и чтобы потом, затем Бог доверял нас больше задачи и спас другие страны. Как они услышат без проповедующего? Кто проповедующий? Тот, для кого Бог что-то сделал. Тот может рассказать хоть немного о том, что Бог делает на самом деле. Я никогда не думал, что я стану проповедником. Я думал, Господь, хватит то, что ты уже спас меня, что ты простил мне мои грехи. Это так для меня хватит. Что угодно я буду делать, но быть проповедником, я не достоин. Я такой, но грязным, я таким отвратительным был, как это я стану проповедовать Евангелие. Я не просто не достоин. Господь, достаточно, что ты простил мне. Я готов мыть пол, я готов мотать землю, я готов
Но убирать, но быть проповедником, я не достоин, Господи. Но Бог считал по-другому. Я понял, что это вызов, это призыв приходит каждому человеку. Не обязательно, что ты станешь пастором, евангелистом или кем-то, но может быть, ты можешь хотя бы твоим соседям рассказать. Твоим родственникам ты расскажешь им. Твоим близким ты можешь рассказать им о том, что есть спасение во Христе Иисусе. Бог не хочет смерть грешников. Он не хочет смерть грешников. Но есть другие, которые призваны не только спасать своих коллег или своих близких родственников. Есть многие, гораздо больше нас, которые должны идти просто других людей спасать, которые не в нашем доме живут, не в нашем городе живут, но в других местах, то идти дальше и оказать им просто, и проповедовать им Евангелие Иисуса, нести им спасение. Как они услышат без проповедующего. В этом стихе также написано, в 15 стихе, и как проповедовать, если не будут посланы. Как написано, как прекрасны ноги благовествующих мир, благовествующих благое. Алло, братья и сестры, Библия говорит, что прекрасны ноги благовествующие. Вы слушаете меня? Ноги благовествующие, они прекрасны. Может быть, ты думаешь, что это не престижно? Я тоже думал, что это не престижно. Я вообще не думал, что я не помню, что я думал о проповеднике. Я думал, я стану доктором философических наук и буду давать по копейке в церкви, пожертвования. Я думал, что это не престижно стать проповедником, но Бог считает по-другому. Говорит, что прекрасные ноги благовествующие. Стань благовестником, ты увидишь, как прекрасно это. Как это чудесно. И насколько прекрасные ноги. Бог сделает тебя счастливым. Он сделает твою семью счастливым. Твои стези счастливые. Это не обязательно, что ты должен бросить работу. Или ты должен оставить. Но можно быть благовестным каждый день, ходя даже на работу у себя. Или даже работая у себя в офисе. Как прекрасные ноги благовествующие. Есть конкретные награды у Бога, особенно для благовествующих. Аминь. И 16 стих. Но не все послушались благовествования. Видите, не все услышали, не все поверят нас. Но мы должны нести слово им. Не все послушают нас. Но мы должны им нести слово. Мы должны делать свою часть. Не все послушались благовествования. Ибо Исаия говорит, Господи, кто поверит слышанному от нас? 17 стих. Итак, вера от слышания, а слышание от Слова Божьего. Мы должны говорить Слово, чтобы они послушались, чтобы они веровали, и чтобы они призвали и поверили в Иисуса. Человеку, кого опухол в правом груди, положите руку свою грудь, Господь, может убрать эту опухол в вашей груди. Просто во имя Иисуса, я повелеваю, чтобы эту опухол удалилась. Прочь вон во имя Иисуса. Как прекрасно ноги благовествующие. Кто пойдет за нас? Кто пойдет для нас? Кого нам послать? У Бога есть проблема. У Бога есть нужда. Кто пойдет? Преклонь свою голову и поговори с ним. Кто пойдет? Может быть, ты не можешь сам пойти. Может быть, твои деньги могут пойти. Твое знание, может, пойдет. Твои способности, может быть, пойдут. Твои финансы, может быть, пойдут. Но Иисус спрашивает, кто пойдет за нас? Кто пойдет за нас? Поговори с Богом, преклони свою голову и скажи, Иисус, я отдаю себе. Кто пойдет за нас? Кто пойдет за нас? Кого мне послать? Кого нам послать? Поговорите с Богом, что ты можешь дать? Себе или что-то, что ты имеешь? Дай себя Богу. Дай Ему слово, просто дай Ему твое сердце. Скажи Ему. Он видит твое сердце, и Он пошлет тебе призвание. Господь, мы благодарим Тебя за Твое слово сегодня, которое живо и действенно. Благодарим Тебя за это слово, за то, что Ты явился нам, и что после Твоего явления нам
посылает нас, чтобы идти и принесли плоды. Я благодарю Тебя, Господь, за жизнь каждого из нас, за эту церковь, которую Ты поднял. Мы просим Тебя за это видение, которое Ты даешь нашей церкви, Господь. Мы молимся Тебе, Господь, чтобы Ты поднимал многих женщин и мужчин, которые могли идти нести Твое Слово, чтобы спасать этот мир, чтобы спасать эту страну, чтобы заявить этой земле, что есть альтернатива к Иисусу. Господь, подними людей, Господь, вложи Твои бремя в сердца людей, чтобы мы могли идти за Тебя, чтобы мы могли нести Твое Слово, освободить народу. Во имя Иисуса Христа. Я попрошу людей, которые просто знают, что они призваны идти на самом деле. Может быть, не завтра, может быть, не послезавтра. Просто благовествовать куда-то. Или ездить, или ехать. Вы знаете, что Бог призывает вас куда-то ехать. Или просто дать свою жизнь благовествованию. Я попрошу таких людей просто стать на свои места. Я буду молиться за вас. Просто станьте на свои места. Вы верите, что Бог призывает вас просто стать, нести Слово Божье людям. Нести Слово Божье людям. Проповедовать Евангелие. Нести спасение не спасающему, гибнущему миру. Вы уверены, что Бог вас призывает. Может быть, как евангелист, как пастор, как учитель, как апостол, как пророк, ездить или каким-то образом служить тому, чтобы люди спаслись. Если вы знаете, что у вас есть такое призвание, это в вашем сердце, это Бог вам проговорил. Конечно, многие люди не поедут никогда никуда, но они смогут содействовать Евангелию. Они смогут через свои знания, через свои деньги, через свои способности, через свои молитвы послать многих людей. А эти могут сидеть, но те, которые именно знают, что они призваны ехать или ездить, именно те должны стать. Подними свои обе руки к Богу и посвящайте себя Богу, поговорите с Ним. Просто поговори с Ним. Просто поговори с Ним. Поговори с Ним. Чтобы Он тебя подготовил. Чтобы Он тебя вооружил. Чтобы Он тебя дал необходимые помазания, необходимые благодати, необходимые силы, необходимое снабжение, чтобы делать его дело. Посвяти себя Ему. Спроси у Него те силы, те способности. И скажи Ему: я готов, пошли меня. Вот я, как Исайя сказал, вот я, пошли меня. Вот я, пошли меня. Все то, что тебе не хватает, Он тебе даст. Он тебе даст. Дальше помолись за вас сейчас. Господь, во имя Иисуса, Ты видишь эти сердца, которые стоят перед Тобой, хотят идти и нести Твое Слово, хотят идти и освобождать людей, хотят идти, Господь, и проповедовать, и быть благовествующим для Тебя. Я молюсь и прошу Тебя, чтобы Твоя благодать зашла на них. Господь, я молюсь, я прошу во имя Иисуса, чтобы помазание, которое разрушает иго, помазание, которое дает прорыв, Господь, чтобы оно зашло на каждого из них во имя Иисуса. О, Господь, наполни их сердца, Господь, Твоей силой, наполни их Твоей мудростью. Господь, все то, что не достает в жизни каждого, все то, что не хватает в жизни любого из них, Господь, восполняй во имя Иисуса. Дай им дух откровения, дух премудрости, Господь, во имя Иисуса Христа, чтобы они получили направление от Тебя, чтобы они получили конкретное подтверждение от Тебя, чтобы они получили конкретное вождение от Тебя, Господь, во имя Иисуса. Пускай Твой дух от нашего сегодняшнего дня содействует их ноги, Господь. О, Господь, я благодарю Тебя за Твое изобилие благодати, которое не сходит на них, и что Ты, Господь, в свое время прославишь свое имя через них. Мы прославим, Господь.